и, наверное, грустно. Немножко переживания. Мне грустно. Мне очень грустно. Один свет быстро полетели. Да, очень. Значит, кто рядом с ней будет стоять, посмотрите, кто... Где ленты? Нет, у меня, конечно, я не... 11 лет пролетели! Сходит с ума весенний ветер, теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, винила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все так и сложно, ни год и ни два забыть. Знаешь, понимаешь, кто был с тобою, разбегутся друг от друга. Новый мир откроют все сданные учебники. Фото ты снимаешь, первые каникулы. Ты по всем скучаешь. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные. Мы рады приветствовать вас на нашем школьном дворе. Сегодня, 21 мая, знаменательный день для каждого из нас. Этот последний звонок, уверенное и многообещающее начало нового этапа в жизни выпускников. Ну вот, закончились уроки, а с ними школьные тревоги ушли из жизни навсегда. Улыбки, цветы, наставления, волнующие, радостный миг. Прими от души поздравления с последним звонком, выпускник. Ура, выпускникам! Ура! Давайте поприветствуем главных физиков и математиков нашей школы. За что нам школы всей страны, выпускников 11-го А-класса. На поднятие флагов Российской Федерации и Кубани. Смирно!
как вы нас знамени стоять смирно, знамя внести. Дорогие ребята, уважаемые родители, гости, коллеги, разрешите поздравить вас сегодня с прекрасным днем, с окончанием учебного года. Сегодня во всех школах нашей страны прозвенят последние звонки для вас, дорогие выпускники. Мои хорошие, верьте в себя, верьте в свои силы и в свои мечты. Они всегда будут у вас сбываться. У вас впереди только победы и только триумфы. Хочу сегодня слова благодарности сказать своим коллегам-учителям, которые много лет вкладывали в вас свое сердце и свою душу. Вам, уважаемые родители, за понимание и за то, что вы были столько лет с нами рядом. Впереди экзамены. Я желаю вам всем сдать их только на 4,5. Всем абсолютно, ни пуха, ни пера. Слово предоставляется Ольге Александровне. Доброе утро, дорогие ребята, уважаемые родители, уважаемые педагоги, гости сегодняшнего прекрасного дня, прекрасного праздника. А в следующем поздравляю вас с этим знаменательным днем, с окончанием учебного пути в образовательной школе. Вы большие молодцы, бурные вам аплодисменты, сами себе. Чего хочется пожелать? На самом деле, одного единственного, чтобы вы действительно нашли ту самую правильную, единственную дорогу, которая будет сопровождать вас всю вашу жизнь, чтобы вы нашли себя в этой жизни. И самое главное, не бойтесь. Не бойтесь совершать ошибки, не бойтесь делать что-то, может быть, выходящее за рамки вашего понимания. И если вы понимаете, что что-то страшно, что-то вот не идет, подумайте, а как бы я сделал, если бы не боялся? И тогда точно у вас все получится. Удачи на экзаменах, вы большие молодцы, с праздником! Встречаем громкими аплодисментами выпускница 11 В класса Любавская Наталья. Я люблю тебя.
что было с нами, удачи. Такими же яркими и жизнерадостными, как этот танцевальный номер.
кораблем. Встречаем под бурные аплодисменты выпускников 9 классов. Вы наши друзья, наставники и примеры для подражания. Всегда оставайтесь бодрыми, активными и здоровыми. Пусть этот выпуск будет особенным и не похожим ни на какой другой. Встречаем под бурные аплодисменты выпускников 11 классов. Последний держанец, последний прощание. Печально слегка почему-то звенит нам последний звонок. И в школьном дворе на прощание всплакнув, мы рукою взмахнем. Все лучшие воспоминания во взрослую жизнь заберем. Как грустно, как жаль, что не будем детьми мы уже никогда. Мы, школа, тебя не забудем. В душе и в сердцах ты навсегда. Но нам сейчас не хочется его. Покидаем лучшую школу с вами. На душе, поверьте, нелегко. Мы остаемся также заводными, но мы уже не детвора. Увы, и унесет нас буднями простыми и закружит воронкой суеты. Очень жаль, что нынче покидаем мы нашу школу с классом вместе с ним. Пусть мы с дороги не сопутимся, но нам, увы, шагать уже самим. И потому мы кланяемся в ноги всем нашим школьным радостным годам. И мамам, папам, педагогам строгим, что чудо детства подарили нам. Пора прощаться. Зовет дорогу нас мечта. Но как же трудно расставаться с любимой школой навсегда. Здесь крепли мы, росли, мужали, азы постигли всех наук, но никогда не замечали учителей нелегкий труд. Но мы, поверьте, вас любили, желали искренне добра, а если иногда шалили, то нет в том даже капли зла. Желаем вам большого счастья, поклон от нас вам до земли. Нет миллиардче и богаче святой учительской судьбы. Учитель, даже через много лет зажжем и вами не погаснет свет. Нам тут нормально стоять? Мы можем Учитель нас проводит до утра, и вновь
близится срок. Сейчас зазвенит по весенним просторам ваш самый последний прощальный звонок. Право дать последний звонок предоставляется лучшим выпускникам 11 класса Ткаченко Артему и Атаян Анне. Наших выпускников 11 класса на круг желаний. Дорогие ребята, загадывайте желания, и пусть они все сбудутся. Самой жизни. Сдайте на отлично! На этом мы с вами прощаемся и все говорим. Прощай, школа! На круг почета и на последний классный час приглашается 11-й В-класс и классный руководитель Балала Ирина Евгеньевна. Поддержим аплодисментами. И пусть
Начинаешь относиться уже, вот, и понимаешь, что каждый раз с вами уходит вот какой-то кусочек сердца. Знаете, вот очень бывает. По кругу, ах, время, куда ты, постой. С черемух душистая белая вьюга кружится опять над землей. Последняя встреча, последний экзамен, и в школе последний звонок. Веселая юность прощается с нами в преддверии дальних дорог. Звенит, звенит звонок, звенит для нас, звенит, звенит звонок в последний раз. А годы летят, и летят все куда-то, как будто они на коне. Забудутся многие числа и даты, но юность во мне. Последний звонок и черемуху в белом, далекие те вечера. И первый рассвет с поцелуем несмелым, как будто все было вчера. Звенит, звенит звонок, звенит для нас, звенит, звенит звонок последний.
нас. Годами становимся старше, но снова наступит весна. И память напомнит однажды, совсем не стареет она. В стремительном вальсе по кругу, ах, время, куда ты, постой! С черемух душистая белая вьюга кружится опять над землей. Звенит, звенит звонок, звенит для нас. Звенит, звенит звонок в последний раз. Звенит, звенит звонок, звенит для нас. Звенит, звенит звонок в последний раз. Мы вернуть не сможем завтра.